эксплуатируем. Эксплуатацию, эксплуатацию. Эм, мы сейчас как бы, расскажем те наработки, которые сделали по вашему спортивному комплексу. У нас презентацию проведет руководитель нашего архитектурного отдела. Богдан. И... А, был... Нет? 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 Всядьте, по, сядьте поближе. Пусть Презентацию проведет Богдан, это руководитель архитектор нашей компании. И если у вас будут вопросы по как эксплуатируется комплекс, какие там затраты с этим, какие сложности, это руководитель у нас сервисного направления, это Логота Вадим. Ну как бы для начала все. можно сразу вопрос, пока микрофон готовится. Можно получить у вас перечень объектов, где вы их построили уже по Украине? Да. Саша, возьми, пожалуйста. Мы пришлем. Города, телефоны, при чтобы мы понимали, нужно было связаться понимать. Где, как? Поехать посмотреть. Да, ну флешку, почему бы нет? Хорошо? Правильно? Конечно, можно? можно. Да. Самое главное что люди думаешь о том бассейне уже, что вы построили? Может быть, какие-то нюансы, какие-то замечания какие-то дополнения? Ну, может... во-первых, сейчас мы все расскажем. все нюансы, которые люди думают, которые за это время сообщили. здравствуйте. Если давайте в двух словах о комплексе. чуть выше поднимите микрофон. Хорошо, место. В двух словах о комплексе. Месяц назад того, мы начали разрабатывать для Никополя. Мы увидели в этом необходимость концепцию разработки всего города. Сейчас мы будем рассматривать в частности бассейн. Но весь город предполагал собой развитие трех комплексов. Это спортивный комплекс, реконструкция полностью. Всего целиком стадиона, который включает с собой перечень таких объектов как большой стадион, как теннисные корты, поля, э, футбольные поля и, и прочие объекты, там около, около 15 штук. И также два объекта, один из них, который располагался на пляже. И это надувной парк. И еще один это парк, э, парк в центре города, большой ваш где-нибудь. Победы. Парк Победы там предполагалось разместить парк. И все, все эти комплексы направлены на стратегическое развитие города как оздоровление населения, так и увеличение сюда туристического потока. За это время мы провели анализ, и в принципе 1 миллион 700 тысяч человек в этом регионе в доступности около часа могут посещать этот город, эти, эти комплексы. В частности, бассейн, это мы рассматривали уже намного более узкий круг, но это сам Никополь, в котором бассейны сейчас Мы знаем, что для нас острая проблема. Это область и это город Марганис, захватили. В целом там около 100-110 тысяч населения, 110-120 тысяч населения, из которых мы ввели расчет на 5%, и при этом город уже остро нуждается в бассейне как минимум 25 на 8. Мы подготовили сегодня уже конкретную э, сметную стоимость и бизнес-план по проекту, который можно построить возвести развести в вашем городе вместе с созданием, вместе с оборудованием, вместе с устройством целиком. Мы можем его, у нас есть печатные файлы, также мы можем попросить. Э -э, это целиком подготовленная презентация о том, сколько будет стоить и как долго будет окупаться. Ну, у нас есть два варианта. Оба из них в срок 4 года, только объем инвестиций отличается. Но, конечно, тот, который комплекс больше, он приносит больше денег. То есть этот объект призван, в первую очередь, не лечь балластом на город, а он должен сам себя окупать и приносить И, естественно, есть, население должно иметь доступ к бассейну. Переключите, пожалуйста, на слайд. Это в рамках целиком комплекса, то есть вот этот надувной парк, который Располагается на берегу Никополя, это один из никопольских <сёк> пляжей. А, а вы, а вы Розу изучали в Никополе? Розу розоветров? Да. Вы знаете, вы... что Каховское водохранилище раздувается за 5 минут до шторма 6 баллов? Ну, сам парк этого не боится. Я думаю, что отдыхающие ну, не, не боятся. Да его снесет. Нет, Нет. Сам, парк, сам парк нормально подружается. Там какая то металлы, специально предназначена для того, чтобы разлучаться на воде. Роза ветров уже настолько сильный, не только в Нигополе. Типарские располагаются во всем мире, и они ну, для этого сделаны. Там есть специальные утяжелители. Ну, по технической части, давайте, ну, давайте, позже просто зададим вопросы, хорошо? <свеческая> Потому что я сейчас на них очень много буду отвлекаться. Можно еще раз? Это общий вид. Дальше. Мы, в принципе, разработали даже сквер для этого комплекса. Еще. Можно найти один, нет, на два назад. Даже сквер, в целом, вся территория нам была интересна, и такова. Еще. Теннисные корты, кокейное поле. Это из объектов, которые, которые были в перечне, в принципе, рассмотрения. Богдан, ты не перешел на то, что ты перешел на спортивный комплекс. Ты с дамбой не перешел на спортивный комплекс. Не едино спортивный комплекс. Вернись на несколько этих назад там где аккорды начинают раньше вот после вот это что на самом стадионе куценко как идти в большой чаше вы сделали вот эту инфраструктуру правильно да все верно ну, так как мы уже открыли, я просто хотел коротко показать о том объекте. И -то. Ты не перешел, люди не понимают, это на дамбе или это где вот это? Это, да, действительно, это центральный, центральный стадион, центральная Часть реконструкция большого стадиона и прочие объекты, которые там располагаются, мы сейчас можем пролистать это. это теннисные порты, как открытые, так и открытые Это смат. хоккейное поле, э, баскетбольное поле. То есть ну, эти все э, инфраструктурные объекты мы в принципе осметили. То есть это программа максимум для города, которую мы бы мы хотели когда-нибудь реализовать. Это просто ваше видение предложения, правильно, Богдан? Да, да совершенно верно. Да? Мы посмотрели просто список объектов, которые есть, я и понятно. могли полностью их полностью разработать. Я думаю, что по этим объектам понятно, и теперь хочу переключить частности на бассейн. распечатки, то есть вы уже, вы уже видели эти картинки. Это презентация непосредственно по двум бассейне. С чего мы начали? Во-первых, мы проанализировали количество населения в регионе, это около 120 тысяч, как я говорил. Во-вторых, справа видно, что мы узнали количество объектов инфраструктурных, объектов бассейнов в частности, которые ну, во всем регионе в доступности 80 километров, в основном только в Запорожье и также на, ну, на ценовой А понятию, по 50 50 в 50-метровый бассейн. В 50-метровый бассейн. 30 километров. Олимпийский. Олимпийский. Все верно. А Джинькидзе есть наши таблицы, а он повезут. А вы говорите спорта. ближайший в Запорожье. Не Нет, я говорю, что мы проанализировали в течение там, 87 километров. Да, Джинкидзе самый ближайший. Но тем не менее он морально свидетель. А как, что вы включаете вот, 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 Понятие морального устарела, это метров воды... 50 метров воды... 50 Это чаша 50 метров олимпийская, 50 метров воды... 50 <звы> метров воды... 50 метров воды... 50 метров воды... 50 метров воды... 50 воды... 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 есть воды... Все рассказывайте. Санпины, я понимаю, как чистят воду. У нас так... саппина нету на бассейне. То есть все, что у нас санпина, это неправильно. У нас э, все делается с 69 -го года. У нас нету правил. И поэтому все европейские бассейны, которые строятся в Европе, даже в России сейчас есть, это совсем другие подходы к очистке воды, совсем другие фильтры, совсем другие насосы, совсем другая система обеззараживания, которая не была у нас реализована в Советском Союзе. Поэтому люди, которые купаются в старых бассейнах, то непонятно, где больше пользы. Потому что там очень много хлоров, хлораминов и тому, тому подобное. Вы имеете в виду, что да. это не морально, а технически. Да. Ну и на нашем бассейне есть комплекс услуг, который, в принципе, предполагается предоставлять это даже в программе. Это сауна, это массажные, это тренерские комнаты. Это должно все быть за время. Какой форме? размер сауны? Размер сауны около 3 на 5, на 5 метров для того, чтобы его, в принципе, могли быть без, без проблем Банерная ткань, Банерная ткань? Нет, конечно, сам не будет использована не банерная а Банерная ткань, то, что вы видели, это усредненная модель эм, секции То есть она, в основном все секции, которые мы сделали, это же, мы разработали специально для этого комплекса секции, раньше не были реализованы. Самое бюджетное решение, которое тем не менее можно легко менять, легко перепрофилировать, использовать как рекламу даже даже то с дополнительным источником дохода. Мы сделали такую секцию, она усоединена. Конечно, там массажная э, комната будет слегка отличаться от тренерской. Так же как и сауна, вообще это отдельная история, но в принципе мы усоединили ее приблизительно по цене, чтобы мы выйдем на эту сторону. Если вы хотите, До стоимости мы дойдем сейчас. У нас есть э, сметная стоимость полностью с просчетом всего здания, комплекса. Я вам потом покажу. <свят> И по еще возвращаясь к бассейну в Анджаникидзе, э, в принципе, он находится ну, достаточно далеко для ежедневного пользования. Мы его не берем в расчет как население, которое будет приезжать к нам. То есть понятно, что у них есть свой бассейн. Но есть еще целый регион, который, тем не менее, будет ездить в него. Это было поставить на политику по аджинисту, это не делать. Получается, вы проанализировали Запорожье, написали. Понятно, что вы запорожено доехали. 2 часа, 200 часа. А здесь у нас 5 гривен здесь даже не видно. Надо показать, сколько абонемент стоит разместить. На три месяца. А вы 5 дней проезд в одну сторону, 5 дней будем. Понимаете, что в чем дошли сюда. И сколько мы предлагаем нашим людям, которые будут э, тоже нам потом садиться, как же есть? Дело в том, что мы э, не могли получить точную информацию, не проверили о том, сколько стоит точно абонемент, сколько это будет обходиться. Поэтому решили не включать. Я думаю, что вам просто, если у вас есть четкие данные, то я буду рад э, взять их и вставить. Это план самого бассейна. Долго мы останавливаться не будем. Это план максимум. У нас две программы 25 на 12. Она включает как большое тентовое здание, так еще три дополнительных бассейна. Бассейн детский, для того, чтобы увеличить поток детей и специально на них предусмотреть условия эксплуатации. Так и э, специальный, специальный бассейн обучающий для плавания спортивных. Два бассейна, две чаши, но это один бассейн, две двумя чашами устроен с противотоком для спортсменов специально. А здесь же у нас комплекс услуг. Давайте, подождем. И короткий бизнес-план о том, сколько из затрат э, уйдет на этот бассейн, и сколько в итоге здесь без учета самой стоимости, но сколько в итоге прибыль в год может составить этот бассейн. И даже с условием того, что половину, э, половину дохода мы используем на учтенные расходы, в течение четырех лет должен окупаться этот бассейн. Весь комплекс целиком. Вместе с персоналом, вместе с энергозатратами. Э, PLG, то есть его мы, мы можем детализировать специально, когда уже будем разрабатывать проект. Бизнес-план уже может быть более детально подобран под ваш город, включая там стоимость электроэнергии, которую получит этот объект. Сейчас это сделано даже по киевской цене. Я думаю, что она будет ну, выше, и она взята розничной. Или для инфраструктурных объектов. Они... Давайте дальше. Ну, вот. да, здесь, здесь мы не увидим, есть сметы детали, детализованные по бассейну. Можем показать вам или заслать по электронной почте. Сейчас вы вот эти файлы скопируете в любом удобном вас варианте. Детализированные сметы по чаше и по оборудованию, где можно знать, что именно мы предполагаем. Можно по чаше, по да, да, справа, по чашу чашу. Да. Можно по чаше подробнее. Я посмотрел, ну, так, сейчас. Получается, да, из чего состоит технологически. То есть нам, мы понимаем, что вы завтра не строите, просто концепция. Вверх понятно, пленка, легкая конструкция, пленка может быть двухслойная, либо однослойная, либо надувная, правильно, Богдан? Это вы про здание да, говорите? Ну это не здание, то есть это легкая верхняя конструкция. А нижняя вот можно поподробнее по чаше. Что она собой представляет? Это бетонированная, армированная, либо это пленка, либо это трафик. Я вам скажу, не переживайте. Да, не переживайте. Не переживайте. переживайте думаете, что мы сейчас там скажем. не нужно, я по слова, не конкретно. Э -э Смотрите, я хочу там дополнить пару моментов, которые может так в спешке упустились. В чем как бы, вот реплика была, что там бассейн по 15 гривен, а да, как люди будут там платить чуть больше или там чуть меньше? Смотрите, у нас в эксплуатации большое количество этих комплексов, как просто бассейнов, так и комплексов спортивных, которые включают еще всевозможные залы, кубные системы и так далее. Вот, у всех есть минимальный пакет затрат, которые требуется для того, чтобы это функционировало. Да. То есть это зарплаты, отопление какие-то там вещи, связанные с текущей эксплуатацией ремонтом и так далее. То есть все эти затраты суммируются, и мы выходим на минимальную стоимость абонемента. Потому как пропускная способность бассейна, окончена, конечна, и как бы мы ни загружали его, мы там не можем пропустить больше 80 в час в этом бассейне, потому что там уже галка будет. Да? Вот. То есть, вот, допустим, если брать киевские вещи, они не совсем адекватно оценивают ну, ситуацию в удаленных как бы, местах. Если, допустим, взять тот же Житомир, да, взять те же Черкасы, например, они более приближенные, хотя это в городах чуть побольше, но там уже ситуация какая, бассейн 25 на 12, загружается 90 человек в час, и не хватает раздевалок, чтобы раздеть людей, вот, и не хватает места на воде вообще плюнуть некуда, понимаете, а люди все равно идут, потому что больше идти некуда, хотя там 4 бассейна, все 4 так загружены, понимаете, то есть... Почему как бы, выплывает эта цифра 5% от населения? Да? То есть на сегодняшний день в Киеве эта цифра берется 17%. То есть уже культура как бы, посещения спортивных клубов, бассейнов, оздоровительных каких-то мероприятий, в связи с тем, что их около 100 в городе, 100 штук из них 50 с бассейном, она уже как бы, насажена ну, как бы, предоставляющими услуги как бы, там, предпринимателями, которые предоставляют эти услуги. Она насажена, соответственно, люди этим пользуются, есть уже некий как бы, стандарт качества, который люди требуют. Да? И уже как бы если там один бассейн уже не идут, а идут там, где три бассейна, там, где есть и детская зона, и там сауны, и так далее. И так далее. Вот. Поэтому цена за посещение, она всегда говорит о том, какого качества услуги вы даете человеку. Для примера мы делали анализ Краматорский, э, бассейн возле мэрии. Вот. Он там принадлежит заводу. 25 на 8 бассейн, в нем плавало, вот мы в течение дня смотрели на количество людей, в нем проплыло за это время 20 человек. В среднем на дорожка была загружена 0,5 человека на дорожку. Вода зеленая, раздевалка как бы все в первозданном виде, горячая вода там через 5 минут начинает течь, если открыть кран. Вот, вот такое количество людей. Не потому что люди не хотят в бассейн, потому что реально страшно туда прыгать. Мы там напросились с тех помещения, зашли из двух 300 киловаттных насосов, работает один 50-ваттный, который они поставили там в угол и обязали его 50-й трубой вместо 250-х, которой сделана вся обвязка, понимаете? То есть физически бассейн не может отфильтроваться, но люди говорят, что у нас все нормально, это люди просто не хотят ходить. И за 15 километров от этого города стоит нормальный голубой бассейн, и туда люди ходят нормально, посещаем с них нормально, из Краматорска едут, как вы говорите, за 5 гривен, ну там не за 5, а за 7 получается, едут эти же 25 километров для того, чтобы попасть ну, бассейн в соседнем городе. И там как бы загрузка, ну, плановая, понятная загрузка. Хотя бассейн весь сделан тоже каких-то пластиковых материалов, все временное, все бюджетное. Но оно чистое, аккуратное, вода голубая. Понимаете? То есть и стоимость там 40 гривен за вход. И никто... А здесь стоимость 22 дотянутся за вход. Вот. Я к чему это говорю? Что, допустим, на сегодняшний день сделать полноценный, качественный бассейн с правильной дезинфекцией, с нормальным персоналом, с нормальным сервисом, Приз ну, как бы, средней цене за посещение 15 гривен невозможно. Невозможно, потому что если вы посмотрите про счет отопления, там, нагрева всего этого дела, текущих эксплуатационных расходов, вот, да и просто как бы отдать потом инвесторам хоть когда-нибудь деньги, которые они вложили, то есть минимальная цена, на которую мы должны рассчитывать. Все. И когда вы ставите цену, там, допустим, 40-50 гривен, допустим, в Киевской области меньше 70 гривен бассейна нет. Это в области, это не в самом городе. То есть в самом городе, это само собой. Как бы. Вы не сравниваете уровень жизни Киева А? Вы не сравниваете уровень жизни Я в... понимаю, я понимаю. Но что что если вы как бы, предлагаете услугу за 15 гривен, вы говорите о том, что 35 вы доплатите. Надо сразу искать бюджет, с которого вы это доплатите. Мы Понимаете? не предлагаем. Нет, я просто говорю, что есть минимум, после которого как бы, эта вещь самому пается. Да. Да, мы все понимаем, мы просто ставим под сомнение посещаемость людей за такую сумму. Так вот, я же вам говорю, что э, еще один такой момент, когда мы делали фитнес-сеть э, фитнес Aura Fitness Харькове, то есть э, все бассейны построены нашей компанией в этой сети. И перед этим делали исследование, сколько люди готовы платить за посещение фитнес-центра. Значит, ответ у меня был от 5 до 20 гривен. Ответ. В итоге сейчас все абонементы проданы со средней стоимостью 10,5 тысяч в год. Понимаете? То есть то, что люди готовы платить на сегодняшний день, зная, что их может ожидать, и то, что они платят, когда они реально приходят и видят, что сделано, это две большие разницы. То есть, и надо понимать, что у вас не пропустит всех желающих, даже если вы так сильно захотите. Вот, все равно это будет какое-то ограниченное число людей, которые туда поместятся. И, ну, есть какая-то цена, она вот такая. Все.